Борис Джонсон сослался на роман Достоевского «Преступление и наказание», где вся интрига якобы в том, сознается ли преступник сам или его все же поймают. Роман, в общем-то, не об этом. Это не детектив, как очевидно думает британский министр, а глубокое мировоззренческое произведение. Мы уже, кстати, приводили английскую пословицу из этого романа насчет 100 кроликов, которые никогда не станут лошадью. Ему 48 лет, он женат, имеет сына, очень любит свою собаку рыжего сеттера и работает в Министерстве иностранных дел. Проверб. Я бы, кстати, посоветовал господину Джонсону почитать и другие романы Достоевского, или хотя бы ознакомиться с их названиями. Я сам эти названия приводить не буду. В качестве аргументированного доказательства вины России британский посол в Москве продемонстрировал своим коллегам вот это 6-страничное слайд-шоу, включая титульный лист. Вот эти комиксы выдаются за доказательную базу. В них опять-таки нет ничего, кроме highly likely. Надо полагать, этот же неопровержимый документ Тереза Мэй демонстрировал своим коллегам по Евросоюзу, многие из которых, к чести не все, приняли это как убедительное свидетельство вины России. Посмотрите на этот позор. Мы его сейчас вам раздадим. Полемика вот с этими шестигранниками. Она оскорбляет разум. Как же надо не уважать тех, кого вы убеждаете вот этим? Россия – единственная страна в мире, которая реально способна превратить США в радиоактивный пепел. Вот этим. В таких метеоусловиях самолеты могут нырять под облака и наносить эффективные удары по наземным целям. Вот этим. С тяжелой межконтинентальной ракетой. Мы назвали его «Сармат». А те, кого этим убеждают, они что, не понимают, что являются объектом зомбирования и участвуют в коллективном психозе? Откровение Бориса Джонсона о дохлом коте на столе, как отвлекающем от других проблем маневре, если кто не знает, о чем я, посмотрите его интервью. Ярче всего характеризует те приемы пропагандистской войны без правил, которую сейчас ведет против России Великобритания. Кстати, о дохлых котах. Я готов верить всему, что вы скажете. В доме Сергея Скрипаля в Солсбери, который вроде как подвергся заражению. По словам его племянницы Виктории, было 2 кота и 2 морских свинки. Где они сейчас? Что с животными? Это беспрецедентный случай. Почему о них ничего не говорят?